поделиться, знаете, каким результатом. Оказывается, есть даже запатентованное средство от храпа. И это средство я очень хорошо знаю. И, очевидно, его знаете и вы. А у вас в семье кто-то страдает от храпа? Ну, я думаю, не тот человек, который спит и храпит, он получает удовольствие. Ну, а те, кто рядом находится, ой, поверьте, это как-то не очень приятно. Но я вам сейчас раскрою секрет. А секрет, как обычно, он кроется в самом-самом простом. Знаете, какое средство от храпа? Это минерал. Минерал, который называется сера. МСМ. Метилсульфанил метан. Это те дисульфидные мостики, которые соединяют белковые молекулы. Вот почему, если у нас достаточно в организме серы, то мы не страдаем никакими заболеваниями опорно-двигательного аппарата. Одновременно с этим люди, у которых нет проблем с опорно-двигательным аппаратом, вдруг обнаруживают, что, оказывается, у них нормальный лифтинг кожи, подтянутый овал лица, нет носогубных складок, вот здесь нет больших морщинок и так далее. То есть кожные покровы благодарят своего хозяина за то, что он употребляет в своем рационе серу. А откуда же она у нас берется, сера? Знаете, сера вообще она содержится в окружающей нас природе. В частности, она выпадает вместе с дождями. Но было бы все великолепно, если бы с дождями, с дождевой водой к нам в организм приходила только сера. Но, к сожалению, кроме серы, ой, как нас подрезали сейчас сильно, но, к сожалению, кроме серы, в дождевой воде содержится и много всевозможных проблемных веществ, которые будут создавать нам большие проблемы. И если мы думаем, что сера, которая находится в дождевой воде, она попадает в наши сады и огороды, и когда мы срываем какие-то овощи, ягоды, фрукты, и сера попадает к нам с вами, то мы правильно думаем, лишь бы одновременно с этим, опять-таки, что-то другое к нам не попало. Но если мы эти фрукты, овощи берем с полок магазинов, которые уже там лежат и 3, и 5 дней, и неделю, и еще больше, то, безусловно, там МСМ серы уже не содержится. И поэтому наши старания и наши деньги будут уходить просто в никуда. Поэтому я рекомендую запастись серой. Она продается, наверное, в аптеках. Я, правда, не видела, но сера продается в ветеринарных аптеках. Но сера обладает очень неприятным запахом. Она по своему аромату, если можно так сказать, это как сероводород, как будто протухшие яйца. То есть запах очень и очень неприятный, если не сказать больше. Но есть сера высокоочищенная, которая выпускается проверенными компаниями. Я, в частности, пользуюсь, вот рассказываю о сере компании NSP, Nature Sunshine Product. Я рекомендую эту серу. Вот, если у вас есть какие-то аллергические реакции, то сера великолепно купирует эти приступы. Это одно. И убирает не просто симптоматику, а убирает и предрасположенность к аллергизации организма за счет того, что очень хорошо очищает печень. То есть это еще и очень хороший гепатопротектор. И есть результаты даже воздействия положительные результаты воздействия у людей, которые заболели онкологическим заболеванием. Очень хорошие результаты. Вот, я это знаю точно. Сера нужна абсолютно всем для того, чтобы быть здоровыми, для того, чтобы быть красивыми, для того, чтобы быть долго-долго молодыми, для того, чтобы просто иметь качественную жизнь. Это такой продукт бюджетный, достаточно. Рекомендую не одну баночку. Вот мы с мужем, например, ее пьем вот в течение 3 месяцев, полугода, и будем пить и дольше. Если у вас нет возможности
ну там для себя приобрести что-то еще дополнительно, да, например, там хлорофилл я рекомендую как мощнейший детоксикант, особенно во время жары, там грибань с онкопротекторами, то баночку серы вообще поставьте перед собой и поверьте, вы и вся ваша семья будете здоровы. А сейчас начнется период цветения, всевозможно он уже начался, и люди страдают аллергизацией. Дорогие мои, обратите внимание на серу. Вот так вот я начала с храпа. Но одновременно с этим и ваш спутник жизни или спутница жизни, и такое бывает, которые, ну, очень храпят, а это за счет того, что опускается соединительная ткань, да, эластин и коллаген у нас прогинается, не вырабатывается или вырабатывается в минимальном количестве гиалуроновая кислота, а сера позволяет это все вырабатывать в достаточно большом количестве. Поэтому будет вам и молодость, и счастье, и красота. Ну, я надеюсь, я так все быстренько вам протараторила. С вами была сегодня я,